Добрый день, я Елена. Сегодня мы будем рисовать костер на берегу реки. Костры бывают разные, яркие и не очень, огромные и совсем маленькие. Мы будем рисовать большой костер, чтобы мне легче было показать последовательность нанесения красок. Бумагу лучше загрунтовать белой краской, но если этого не сделать, ничего страшного не произойдет. Бумага гладкая, гуашь не содержит масла, которое могло бы впитаться в бумагу, и поэтому качество вашей работы от этого хуже не будет. Фоном для костра будет дальний берег, плохо различимый в темноте, и ближний берег, песчаный. И так как начнем рисовать голубой темной, то и линии дальнего и ближнего берегов обозначим этой же краской. Чтобы нарисовать поздний вечер или даже ночь, небо нужно закрыть темно-синей вверху и более светлой ближе к линии горизонта. Чтобы получить темно-синюю краску, нужно голубой темной добавить капельку коричневой, а можно и не добавлять, так как голубая темная, как, впрочем, и вся гуашь, при высыхании потемнеет и станет очень красивым ночным цветом. Нижнюю часть неба сделаем светлее, и для этого в голубую темную очень постепенно, небольшими порциями будем добавлять белую. Белую можно добавлять прямо на бумагу. Более светлая полоса должна быть такой ширины, чтобы часть ее была видна над верхушками деревьев. Отражение неба в воде делаем также горизонтальными мазками, но постараемся сделать его немного темнее, чем небо. И для этого, для написания отражения, в голубую темную обязательно добавим немного коричневой или даже капельку черной. Чтобы небо получилось еще более красивым, добавим на его светлую часть немного розовинки и на отражение соответственно тоже. Сделаем это при помощи рубиновой краски. Рубиновую разбавим белой и везде сделаем плавные переходы от синей к более светлой. В итоге должно получиться примерно так. В голубую темную добавим зеленую темную и коричневую, тоже темную. Полученной очень темной краской создадим лес на дальнем берегу. Лес должен быть очень темным. Деревья должны быть неразличимы. Сначала можно создать верхний контур леса, а затем его можно закрыть вертикальными мазками. И опять, если из предложенных мною красок лес не получается достаточно темным, можно добавить хотя бы совсем немного черной. Далее этой же краской создадим такое же темное, почти черное отражение этого леса в воде. Сделаем это также вертикальными мазками и в нижней части отражения лишь слегка попытаемся повторить верхний контур леса. Смешаем коричневую с рубиновой, добавим немного белой и полученным цветом закроем ближний берег.
Затем добавим немного черной и слегка затемним те участки, которые будут за пределами костра. Но это не обязательно, так как это зависит от размеров костра и от размеров вашей рабочей поверхности. У меня, например, свободного места почти не осталось. Далее этой же краской слегка обозначим линию дальнего берега. А сейчас начнем рисовать костер. Сначала разложим дрова. Это будут какие-то толстые ветки или даже доски. Чтобы выложить их красиво, я решила сначала наметить светлой краской, как они будут лежать. Можно, конечно, это сделать сразу черной, но я подумала, что светлой на видео будет лучше видно. Пока дрова я разложила так, в дальнейшем их можно будет добавить. То есть все как на самом деле. А сейчас я закрою их черной и некоторые сделаю потолще. А вот слишком ровными делать их не нужно, они могут быть и кривыми. Далее начнем рисовать пламя. Но для этого нужно, чтобы краски на картине хорошо высохли. Можно воспользоваться феном. Сначала оранжевой, можно с добавлением белой. Обозначим контур пламени. Это будет не наружный контур, а контур внутренней части пламени. Внутренняя часть пламени, она более плотная. Слишком широким этот контур делать не нужно, так как в дальнейшем его так и так придется расширять. Это первое, на что нужно обратить внимание. Второе, контур не должен быть симметричным. И третье, контур должен быть очень разнообразным. Затем смешаем рубиновую с коричневой, добавим немного белой и закроем внутреннюю часть этого контура. Кисточкой сильно не нажимаем, чтобы предыдущий слой гуаши не размок и не перемешался бы с наносимой краской. Но если такое случится, то нужно будет просушить и покрасить еще раз. Но если голубая гуашь будет где-то совсем немного просвечивать сквозь пламя, это нормально. У меня в самом центре пламени краски перемешались, значит, мне придется высушить и вернуться к этому еще раз. А пока я совсем немного подкорректирую дрова. В верхней части сделаю их чуть плотней.
Далее этой же краской, которой рисовали пламя, покажу свет от пламени на земле, между поленьями, ну или тем, что у нас там есть. И заодно еще раз закрою центральную часть пламени. Дрова тоже охвачены пламенем, и я попытаюсь это изобразить. Больше всего пламя распространилось на их верхнюю часть, но очень неравномерно, потому что пламя – это стихия, и оно прорывается туда, куда ему удобней. Можно повторить за мной, можно посмотреть фотографии или картины других художников, можно посмотреть на поленья в вами разведенном костре или придумать самим. Если что-то не понравилось, можно всегда исправить, сделать как-то по-другому. После каждой краски желательно, чтобы картинка высохла. Далее в эту же ячейку на палитре добавим оранжевую и продолжим создавать пламя. Пламя можно создавать, как это не покажется странным, по аналогии с написанием леса. Также начинаем с темной краски и постепенно будем переходить к светлой, оранжевой, желтой темной, желтой светлой и даже белой. При этом, так же как при написании деревьев, все оттенки в какой-то мере должны остаться. Разница между пламенем и кроной дерева в написании состоит в том, что у них разные формы пятен различных красок. Всеми этими красками будем создавать мазки, похожие на языки пламени.
И как только мы тронем оранжевой краской края поленьев, уже будет видно, что они горят. Продолжим работу желтой темной. В верхней части будут не только языки пламени, а еще и очень мелкие искры от костра. На синем фоне желтая может превратиться в зеленую. Значит, желтой по ней нужно будет пройтись еще раз, а может и не один. Можно и дальше работать маленькой кисточкой, а можно взять кисточку из щетины, волосяной пучок которой в основании имеет прямоугольную форму. Такие кисточки продают в строительных магазинах. Я сделала фото этой кисточки, выглядит она вот так. Такой кисточкой процесс рисования пойдет быстрее. Правда, к ней надо приспособиться, поэтому краску берем на кончике волосяного пучка. И чтобы на бумаге не оставалось больших пятен краски, лишнюю нужно оставить на палитре. Но, тем не менее, краска на кисточке должна быть, и краска должна быть густая. Краску нужно брать чаще, так как работает только та, которая находится на самых кончиках. И вы, конечно, заметили, я беру и желтую темную, и оранжевую, и вместе, и попеременно. Пламя от этого выглядит как живое. Щетинками этой кисточки по краям пламени можно создавать искры. Для этого нужно кисточкой лишь слегка прикасаться к бумаге. И опять же не забываем предыдущие оттенки хотя бы немного, но оставлять. На дровах можно уже показать не только обуглившиеся края, но и языки пламени. Где-то их меньше, где-то больше.
Продолжим работу желтой-светлой с добавлением белой. А сейчас обратите внимание на несоответствие на моей картине пламени дровам. Пламя огромное, дровишек маловато. Это надо исправить. Исправлять я буду за счет увеличения длины и толщины поленьев и, возможно, добавлю их. А сейчас поработаем над пламенем белой краской, чтобы сделать его еще ярче. Если вы заметили, что белой положили слишком много, ее нужно прикрыть красками и оттенками, которые формируют пламя. Еще нужно придать хотя бы какой-то объем дровам, хотя в ночи это не очень видно. Сделать это можно коричневой, коричневой светлой, то есть коричневой с добавлением желтой и белой. Также можно задействовать в этом процессе рубиновую. И, конечно же, нужно добавить пламени на эти дрова.
Глядя на картину, не покидает ощущение того, что костер и дрова и пламя висят над землей. И если для пламени это нормально, то дрова должны лежать на земле. Для этого на картине должна появиться тень. Ее можно создать коричневой темной, закрыв промежутки между поленьями на земле. И тогда тень будет выглядеть так. И если у кого небо очень темное, можно так и оставить. У меня же, если посмотреть на небо, ночь не такая уж и темная, поэтому я немного высветлила эту тень, и у меня она стала вот такая. Различие небольшое, но оно есть. Еще я нарисовала полено, которое лежит немного не в том направлении по сравнению с остальными. Мне кажется, что оно должно внести разнообразие и украсить картину. И еще я подправила другие поленья, которые сочла нужным подправить. Далее оранжевой, желтой и белой добавлю горящих или только начинающих гореть участков на поленья. Еще нужно нарисовать, а точнее сказать, создать искры от костра. Я попробовала сделать это при помощи старой зубной щетки и рукоятки кисточки.
Но сегодня что-то пошло не так, хотя раньше получалось. Поэтому воспользовалась более простым и более точным методом. Кисточкой и щетины очень легкими тычками создала эти искры. Если вы делаете это впервые, то лучше сначала потренироваться на отдельном листе бумаги. И совсем не обязательно использовать описанные мной методы, так как есть еще и другие. Можно, например, смахивать краску зубной щеткой с пальца, кисточкой с пальца. Можно маленькой кисточкой нарисовать эти искры по отдельности каждую. Попробуйте и выберите то, что у вас лучше получится. В результате долгого и упорного труда мои искры выглядят вот так. Картина в принципе готова, но мне кажется, что над пламенем можно еще немного поработать. Работа закончена. Клейкую ленту отрываем правильно, сначала от бумаги, затем от планшета, чтобы не испортить картину.